X5 в кузове E53 с двигателем M54, посторонний звук. Собственно, запускаем двигатель. И вот если рулем сейчас довести влево или вправо до упора, будет исходить посторонний звук в виде стука. Давайте выкрутим, к примеру, влево. Слушаем. Прям вот до упора. Звук отчетливо слышен в моторном отсеке в задней части и очень хорошо его слышно снизу. Если хочешь узнать, что это издает такой посторонний звук, переходи в телеграм-канал. Ссылку я закреплю в сообщениях. В телеграм-канале я вам покажу, что это за неисправность.